Там мы с Ромычем приехали на рыбалку. А тут что-то жопень как... Ух ты, ё-моё, лянь. А как так-то? Как так? Вот так. Заливчики там полоем. Нет на ту Где? сторону. Там аж? Или вот тут? Вот. Сейчас посмотрим. Ого. Да-да. Так, ну Ромыч идет проверять толщину льда. Да-да, слышишь, в натуре там... Да не, ну тут толстый. А вот посередине вообще ни хрена не толстый. Да не, ну тут толстый. А что посередине нема? Сейчас задолбаемся, слышь, пишню рубать. Тёма, блядь. Очкуешь, да? Так а что там посередине такая промоина? Нифига себе. Жесть, конечно. Да, Даля, ты только не упусти ее туда. Накинь эту петлю на руку. А тут путевая толщина. Да ты. Что ты слышишь? Я тут. Ну, а? Кто? Да, при натуре бур, слышишь, надо было брать. Че я не взял? Ну, давай тут попробуем пару этих пробурим. Продолбим. Продолбим. Продолбим тут пару. Прикольно? Угу, прикольно. Так куда ты ее такую хватишь, блин? Это смотри, ты модный. У меня Чё? тоже такая штука. Где ты себе бурить будешь? Да тут же где-нибудь и буду. Тут бурить, как будто я, блин, пойду в соседний ставок сейчас там, сам. Пышно телепается. Рыбы не мать. Куда? На долину. Там мы туда ехать будем. Что такое не везет, говорит, как с этим бороться? Ля, и тут, прикинь, промоина, блин. Сейчас, прикинь. Да я ж теперь одни мы тут, походу, придурки, блин. А,
Сколько? Да ебать. Так он гнется под тобой. Где он охотка? Гнется, я тебе говорю. Сколько? Да? Ну ладно, пошли хоть тут окуня попробуем. Жерлицы может поставим. Лопача. Первый трофейчик есть. Вот это окуняра. Ух. Здорово, да? Ага. Ты палку не снимал? Да, ты что, такое, блин, удар. Палка дугой. Фрикцион. Фрикцион трещит. Ну ничего страшного. Не, ну я его поборол. Я его взял на грудь. Все, сейчас как жерлицу зарядим. Еще одну. Ух. А, подожди, тут надо было, наверное, разок сделать вот так. Готово. Да, что-то рыбалка вообще не рыбалка, да? А его что-то вообще нема, блин. Ни окуня, ни кукуня, ни белая, ничего нема, блин. Ну ничего страшного. Тяу-тяу-тяу. Нормально. Вот это пошел вообще. Да-да, нихера себе. Я, блядь, крупнее еще не ловил на зимнюю, да? Да-да, это, слышишь, здоровенный. Так, Ля, она эту херню не брала, да? Есть. Да, воды фигарит все. Ага. Опа. Лещ, кстати, на осколе, блин, я тогда был. Я пошел на глубину, пацаны не хотели. Ты шо, меня как улупило? Короче, такая дзынь. Короче, и все, и нема ни лески, нема ничего. Да что там, блин, тут просаживается лед конкретно. Мы оттуда не уйдем, тут клюет. Ух ты, бля. Есть. На черную, да? Угу. Надо менять место. Чего? Сколько Воды? лодку надо брать. А, ну это да. Ну это ж потому, что, блин, домой же ж уже надо ехать. Как всегда, я ж тебе говорю, блин, ну жопа полная, короче. Да-да, воды что-то налилось. А самое не могу. Ты понял, я сейчас вообще вот так вот взял, приподнял и держал. Ого! Ого! Ух ты. Хороший, да. Ух ты, бля. А, это твоя леска, блин.
Ты же меня он- поймал. О, поперло так поперло. Что, сука, с утра такого не было, да? Да-да. Бля, зараза, съел. Отдай. Открой, блин, свою. Ну хрена себе, тут мормышку поломать можно. Что, пасть ему Говорю, поломать? так и мормышку поломать можно, так съел, блин. Интересно, вот мне полез. Не знаю, но тот, который у тебя не пролез, я что-то вообще в ахрене, если честно. Я таких зимой еще не видел. Еще и на мормышку. Ладно, там на это. Зачетный, конечно. На балансирует, да? Ну да. Да, тут воды ни хрена себе, блин. Опа. Есть. Угу. Манюсенький. Такой вот у нас сегодня был первый лед. Так что подписывайтесь на канал, ставьте лайки. А мы немножко окушка поймали. Ой, рыбалочка порадовала. Короче, замечательно. Так что все, погнали мы домой. Холодно. А то, блин, дождь шел, снег сегодня. Короче, капец. Он Ромыч идет довольный. Так, ну все, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Все, всем пока.